Значить, Питання перше, яке поступило, це по неприбутковим. Асоціація незалежних регіональних видавців України є добровільним, недержавним, неприбутковим господарським об'єднанням. Ну і запитання у зв'язку з тим, що є нова редакція третього розділу, яким чином чи будуть вони вважатися неприбутковими з 1 січня 2015 року. Тут ситуація така: в кодексі у нас написано, що не платниками податку на прибуток є зокрема неприбуткові установи організації, конкретно перелічені. З них от є тут в кодексі згадується громадські об'єднання. Тобто, у нас є закон України про громадські об'єднання. і Якщо назва там статутні документи відповідають цьому закону, то так, такий суб'єкт. Він не є платником податку на прибуток, є неприбутковою організацією. Дійсно, що зараз перехідний період ще діє старе положення, тобто є перелік платників, які зараз на даний момент в реєстрі неприбуткових установ організації. Ми підготували вже нову редакцію порядку е включення в реєстр. Цей наказ відповідно зараз узгоджується. Це буде наказ теж Міністерства фінансів. І там а, ми плануємо перехідний період, тобто на протязі, наприклад, півроку а, органи фіскальної служби мають проінвентаризувати включених до переліку неприбуткових установи організації суб'єктів на 1 січня 2015 року. І ті з них, які не відповідають вже діючому податковому кодексу, мають бути виключені з цього переліку. можна, да так, я Це не є громадська організація? Ви не підпадаєте під закон про громадськість? Реанимуватися ми в громадську організацію не можемо, тому що згідно, як Ну, я вам маленький секрет скажу зараз. А, окремий є законопроект. Він готується до другого читання, щоб розширити перелік неприбуткових організацій, ну тому що там багато хто повипадав просто з нього. Ну і є варіант того, що нам так зроблять і ось я думаю, да, тому що, наприклад, в тому варіанті, то що ми бачили, є, наприклад, інші юридичні особи, діяльність яких не передбачає отримання прибутку відповідно до відповідного законодавства. Тобто, якщо цей проект буде реалізований, то ви туди ви будете включені. Ну запит вы можете в любом случае написать, но в умовах где и что кодексу будете вы можете, уверены, можете то, конечно. конечно, конечно. Да. Следующее вопрос на русском языке: нужно ли корректировать финансовый результат, если в бухучете отражены операции, не подтвержденные правильно оформленными документами или на операции, которые ранее характеризовались как нехозяйственные? Обратно-таки, э -э -э, в чем вопрос? То есть мы по-прежнему ориентируемся на то, что, как мы договорились, основа всего ⁇ бухгалтерский учет. Бухгалтерский учет и правила подтверждения операций. Для бухгалтера что основа? Это первичный документ. Это уже не налоговый кодекс, это, например, 88 приказ Министерства финансов, реквизиты, что должен содержать первичный документ. У бухгалтера что основание? Есть правильно составленный первичный документ, есть отражение в проводках, есть отражение в бухгалтерском учете. Соответственно, есть влияние на объект налогообложения. Если документ, как установят при проверке, не было неправильно оформленный, ну, будут проблемы, мы понимаем. Можно Да, но расходы они не попадут, получается, в 15 год уже. Эти, да. Не попадут, значит, они у вас, к сожалению, наверное, уже не попадут. Вы их в 14 не отразили, поскольку там другие правила были. Да, ну вот это грехи переходного периода, определенные моменты, ну не все описано. Да. Ну, сейчас тоже работа идет, возможно, как бы это тоже поправим. Ну и вопрос, нехозяйственные расходы, да, вот это один из основных вопросов по третьему разделу. Помните, мы всегда привыкли, это все полюбили, и вы, и мы, что не связано с хоздеятельностью, расходы ставить нельзя. А, сейчас такой корректировки нет, объективно говоря. Учет отражает все расходы, хозяйственные, нехозяйственные. Есть первичный документ, бухгалтер обязан все отразить. Вот это, конечно, вопрос, который сейчас всех волнует. А как вы будете признавать нехозяйственные расходы? Потому что сам термин хоздеятельность остался в налоговом кодексе. Деятельность направленная на получение дохода. Но убрали из кодекса определение затраты. Помните, определение затраты было в Лосаре. Это затраты те, что направлены на ведение хозяйственной деятельности. То есть вот такая двоякость. Но объективно говоря, если рассматривать действующую редакцию кодекса, я вам уже до обеда говорил, там исключительный список корректировок предусмотрен. Такой корректировки, что надо уменьшить финансовый результат на нехозяйственные расходы, нет. Вот, то есть, ну, мы рассматриваем так, как... Понятно? Нет, что что, прочие? Ну, прочих, я вам говорил, как такой строчки, прочих нет. Мы просто прочие сгруппировали те корректировки, которые в три основные группы не попали. Но они все в декларации поименно указаны. Осторожный налогоплательщик может быть понимаете, и да, то есть мы понимаем так, что если какие-то расходы, например, да, они не связаны с хоздеятельностью, но мы смотрим, а как они у той стороны у получателя этого дохода, кому вы эти расходы выплачиваете, да, это единщик или кто-то еще, или, должно, или физлицо, там, значит, ПДФО должно возникать. Ну, как бы. Далее результат налогообложения увеличивается, тут, тут цитируется кодекс, 138 статья, 138.1, 138 это амортизация, на сумму начисленной амортизации в соответствии с ПСБО или МСФО Короче говоря, суть вопроса какая, что э, у нас э, в бухгалтерском учете в затраты да, отчетного периода ставится амортизация есть начисленная амортизация, но не вся начисленная попадает в затраты. Да? Например, если что-то в остатках готовой продукции сидит в себестоимости, оно может попасть в затраты в следующих налоговых годах, когда будет реализация готовой продукции. Согласны? Вот. А корректировка финансового результата и вопрос. Кодекс вроде бы говорит, начисленную сумму амортизации надо изымать и потом ставить туда пересчитанную по, по, с учетом правил налогового учета. Но Вопрос спорный, согласен, тут предлагается, возможно, корректировка нужна в кодексе, я с вами согласен. Но если э, идти правильно и по математике, то корректировка финрезультата это та сумма, которая в бухучете попала в доходы или в затраты за этот отчетный период. Если амортизация начислена, но не повлияла на финрезультат, то ее и изымать из финрезультата не надо. Я понимаю, что на серьезных производственных предприятиях это значительно усложняет учет. Это в остатках продукции, что-то где-то еще, то есть это там ряд серьезных таких проблем по учету существует. Но, ну как бы понимается так, что корректировка это то, что повлияло и уже сидит в результате в доходах или в расходах. Так, еще один вопрос тут, ну, это тут три блока, три вопроса в этом в одном вопросе. Новыми нормами кодекса не указываются, какие расходы учитываются при исчислении финрезультата от продажи ценных бумаг. Мы уже с вами говорили, что отдельно ведется финрезультат по ценным бумагам. Но так как оно не указывается, мы понимаем, что это правило бухгалтерского учета. Себестоимость ценной бумаги, что туда по бухучету входит, так вот он исчисляется этот финансовый результат. Там затраты, связанные с покупкой ценной бумаги, хранение там, и тому подобное. То есть, вот как в бухучете, значит так оно отдельно ведется и для целей налогообложения. Следующий вопрос. Продажа корпоративных прав. Тоже связано с, ценными, ну, с отдельным учетом. Я подчеркиваю, что до 1 января 2015 года у нас велся отдельный учет операций по купле-продаже, по торговле ценными бумагами и корпоративных прав, выраженных в иной, нежели ценные бумаги форме. Теперь четко написано ценные бумаги. Корпоративные права выпали из этого отдельного учета. То есть мы другого пока ничего не можем сказать, но по действующей редакции, значит, корпоративные права не изымаются, они сидят в общем финансовом результате. То есть здесь чистый бухучет. Никакой корректировки или разницы не возникает. Дальше. Ну, по поводу того, что предприятие в 2014 году было зарегистрировано в одном районе, а в 2015 поменяли место регистрации там, в связи со сменой собственника и тому подобного. А, ну, вопрос, куда платить? Авансовые взносы ежемесячно платятся по налогу на прибыль. Но тут как бы вот в этих положениях мы руководствуемся бюджетным кодексом. Там э, не так давно были изменения. Ну, общее правило действует, что если меняется место регистрации, то платятся платежи по, э, по старому месту нахождению до конца этого бюджетного года, в котором произошли изменения. А уже с Нового года будет уже по новому месту. Так, следующий вопрос. Предприятию разбили автомобиль, страховая компания оплачивает стоимость ремонта э, фирме по ремонту. В свою очередь, фирма выписывает акт выполненных работ и, э, НН, наверное, налоговую накладную предприятие. Вопрос: как правильно отразить эту операцию, чтобы не возникла кредиторская задолженность у предприятия? не совсем как бы, понятен вопрос, может быть, кто задавал, уточнит, потому что я вот как бы... Имея, тут под вопрос, может иметь в виду, имеется ли право на расходы или как оно с налогообложением связано. Вот, может, кто задавал, если есть желание, можете уточнить. Если нет, то как бы, пойдем дальше. То есть тут кодекс это не регулирует. То есть это хозяйственные отношения. Понятно, что распространенная ситуация, наступает страховой случай, страховая компания выплачивает, и потом как бы оплачивает непосредственно э, фирме по ремонту автомобиля. То есть и в налоговом учете соответственно фирма по ремонту, у нее доходы, у нее оказание услуг идет, у страховой компании тоже свой учет финансового результата. У нее как расходы, так и доходы, когда она потом э, какой-то компенсацию получает или что-то еще. То есть. То есть здесь Кодекс не особенности не предусматривает. У нас, помните, раньше в Налоговом Кодексе в разделе Налог на прибыль были затраты на страхование имущества и тому подобное отдельные правила выписывались. Теперь этого нет. То есть значит, что все как по бухгалтерскому учету. Там начисление страховых сумм идет, все остальное вы отражаете в финансовом результате, все в учете. Два вопроса следующих, они связаны с частью чистой прибыли. Я напоминаю, что предприятие госсектора экономики отчисляет кроме налога на прибыль, частину чистого прибыли. Да? Есть постановление Кабмина 138, есть закон про управление объектами государственной собственности. Вопрос там в том, что как по квартальной или по году этот расчет подавать? какие сроки. Потому что в постановлении сказано в строке, установленные для налога на прибыль. Но так как в постанове сказано, что она ведется нарастающим итогом по квартально, то мы по-прежнему говорим о том, что 40 календарных дней. По квартально нарастающим итогам этот расчет отдельный подается 40 календарных дней. И авансовые взносы по налогу на прибыль надо начислять при выплате части чистой прибыли государственными предприятиями. И там проблема с зачетом с объектом налогообложения. Помните, мы говорили, что в пределах объекта не платится авансовый по дивидендам. Но так как они ее платят в середине года, например, за первый квартал они уже платят ее во втором квартале, у них объект не посчитан за этот период, его невозможно посчитать, поэтому здесь, ну, пока вывод такой, что придется платить со всей суммы этих части чистой прибыли, еще и платить авансовый прибыль платить. Ну, распространенные сейчас вопросы, к сожалению, связанные с зоной антитеррористической операции. Какие-то там есть остатки, запасы, основные фонды, их невозможно использовать, их предприятие, ну, как списывает фактически и тому подобное. Вопрос, можно ли признавать затраты, то есть как быть вот с такими ситуациями. Ну, кодекс как бы отдельно, специфически это не регламентирует, таких отдельных специфических правил нету знаете есть закон по Крыму там специальный как бы там определенные нюансы выписан а здесь еще такого конкретного по налоговому кодексу изменений конкретных не принято поэтому мы говорим о том что да тут правила тоже действуют и бухгалтерского учета то есть подтвержденные затраты невозможность использования утрачены какие-то активы они списываются то есть соответствующий приказ принимается ну и там еще такой механизм это есть как справка территориального органа. Ну это, про, если там это чрезвычайная какая-то ситуация, это был промышленный палат. Как бы, если она выдается, это тоже будет подтверждающим документом. Так, часть незавершенного производства переводится в металлоотходы. Стоимость, стоимость незавершенного производства минус стоимость отходов, потери, убытки. Потери отражены в бухучете, на счете прочие операционные расходы. Необходимо ли корректировать финрезультат по бухучету для цели налогообложения по налогу на прибыль? Обратно-таки, такой корректировки не предусмотрено. То есть, списание, незавершенное производство и какие-то потери. То есть, это все как в бухгалтерском учете вы отражаете. При приеме делегации понесены представительские расходы, подтвержденные документами. В бухучете отражены на Счета, прочие операционные расходы. Необходимо ли корректировать финансовый результат по бухучету для целей налогообложения налога на прибыль? То же самое. У нас нету теперь отдельной статьи по э, командировочным. Помните, в налоги на прибыль было? Это вообще командировки в налоги, налоге на прибыль не упоминаются. Э, нормы суточных там и тому подобное. То есть здесь все делается, значит, если не упоминается, отдельных правил не установлено, значит, как в бухгалтерском учете Так, еще один вопрос. Які підтверджуючі документи мають надаватися до контролюючого органу при знищенні чи списанні основних засобів, які вже не можуть використовуватися за первісним призначенням? Ну, обратно таки, такої обязательності подачи, это если при проверке или по требованию там они могут подаватися, нет. Подтверждающие документы есть там. Е или какое-то заключение о том, что они не могут использоваться, это приказа по предприятию оформляется, что невозможно дальнейшего использования. Если это кража, там, то соответствующие как бы, там, заявления или страховой случай. То есть, самый широкий спектр документов может быть в зависимости от ситуации. Кодекс это не регламентирует. Перечень таких документов. Попадают ли в налоговые разницы затраты, не связанные с хозяйственной деятельностью? Ну, это мы уже с вами обсудили. Да? То есть ситуация такая, оно беспокоит, честно говоря, и нас, и налогоплательщиков. Но если изучить кодекс, как бы пока что вот этот вопрос в разницах не описан. Затраты, не связанные с хозяйственной деятельностью. Ну и тут два вопроса, связанные с чем? Два вопроса, последние предприятие переходит в середине года на упрощенную систему. Например, с 1 июля или там с 1 октября 2015 года им надо подать декларацию по прибыли за полугодие или за 9 месяцев 2015 года. Вопрос, в какой период им надо подавать. Это все-таки 40 календарных дней или это надо ждать и подавать до 1 июня 2016 года. Ну, если буквально читать налоговый кодекс, буквально, то у нас для целей налога на прибыль существует период, это год, написано теперь в третьем разделе налогового кодекса. С учетом того, что за урахованием положений, вызначенных 57 статтей, 57 мы с вами рассматривали. Там один случай есть, что если плательщик стал прибыльным, он за полугодие, начиная с полугодия, начинает по квартально подавать декларацию. То есть отдельно для этой ситуации этот период не называется кварталом. То есть плательщик будет подавать за полугодие или за 9 месяцев, но это будет иметь статус получается, годовой декларации, поскольку для него 57-я статья, это не то, не та ситуация, не распространяется. То есть, ну, как бы вывод, если буквально читать нормы кодекса, такой. Все, это письменные вопросы, которые были по налогу на прибыль. Спасибо. Еще одно на закуску. Да.